Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Валь-фаджр. Клянусь зарею. Валаялин-ашр. Клянусь 10 ночами. Валь-шаф'и валь-ватр. Клянусь четом и нечетом. Валь-лейли иза яср. Клянусь ночью, когда она проходит. Халь фи залика касамун лизи хиджр. Разве этих клятв недостаточно для обладающего разумом? Алам тара кайфа фа'аля раббука би'ад. Неужели ты не видел, как Господь твой поступил с адитами? Ирама затил имад. Народом Ирама, обладавшим колоннами. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Подобных которому не было сотворено в горах. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. И самудянами, рассекавшими скалы в лощине. وفرعون ذي الأوتاد. И фараоном, владевшим кольями. الذين طغوا في البلاد. Они приступали границы дозволенного в городах. فأكثروا فيها الفساد. И распространяли в них много нечестия. فصب عليهم ربك سوط عذاب. Тогда твой Господь пролил на них бич мучений. إن ربك لبالمرصاد. Поистине твой Господь в засаде. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Когда Господь испытывает человека, оказывая ему милость и одаряя его благами, тот говорит: «Господь мой почтил меня». إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Когда же он испытывает его, ограничивая его в пропитании, тот говорит: «Господь мой унизил меня». كلا بل لا تكرمون اليتيم. Но нет, вы же сами не почитаете сироту. ولا تحاضون على طعام المسكين. Не побуждаете друг друга кормить бедняка. وتأكلون التراث أكلا لما. Жадно пожираете наследство. وتحبون المال حبا جما. И страстно любите богатство. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. Но нет, когда земля разобьется и превратится в песок, وجاء ربك والملك صفا صفا. и придет твой Господь с ангелами, выстроившимися рядами, وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. в тот день приведут гиенну, в тот день вразумится человек. Но к чему такое вразумление? يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Он скажет: «Эх, если бы я заранее позаботился о своей жизни». فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. В
тот день никто не причинит таких мучений, как он. ولا يوثق وثاقه أحد. И никто не наложит таких оков, как он. يا أيتها النفس المطمئنة. О душа, обретшая покой! ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Вернись к своему Господу удовлетворенная и снискавшая довольство. فادخلي في عبادي. Войди в круг моих рабов. وادخلي جنتي. Войди в мой рай.